Библиотекари Сокогорской библиотеки номер 14 Кузнецова Анна Алексеевна и участники развивающей программы Рукоделкина приглашают вас на веселый мастер-класс «Клоун». Большие ботинки, кудрявый парик, штаны на подтяжках, пиджак чуть велик. Его не узнать среди всех невозможно. Он вызовет смех у любого прохожего. Задорный и добрый, чуть-чуть неуклюжий. Он клоун веселый, и он самый лучший. Чтобы сделать веселого клоуна, вам потребуются следующие материалы. Бумажный стаканчик, цветной картон, яркие нитки, пластмассовая крышка диаметром 5 см, глазки, помпон, кусочек цветной бумаги, клей и украшения. Начнем работу с того, что выберем цвет для клоунских ботинок и шляпки. На изнаночной стороне одного из листов обведем широкую часть стаканчика и дорисуем к этому кругу смешные клоунские ботинки. Вырежем эту деталь. На втором листе бумаги таким же образом вырежем заготовку для шляпки. Нанесем клей на нижнюю часть крышечки и приклеим ее в центре заготовки. Теперь пора украсить нашу шляпку. Для этого можно использовать перышки, бантики, пуговки, бусинки. Включите свою фантазию. Посмотрите, какие яркие и интересные шляпки получились у участников клуба Рукоделкина. Пока наши шляпки подсыхают, давайте начнем готовить остальные детали поделки. Вырежем рот. Рот может быть абсолютно любой формы. Чем смешнее, тем веселее. Приступаем к изготовлению клоунского парика. Для этого возьмем кусок плотного картона длиной примерно 6 см и намотаем на него нитку. Количество витков зависит от толщины выбранной нити. Когда толщина достаточная, снимите нити с заготовки и перевяжите их посередине. Получается подобие бантика. Теперь все петельки этого бантика нужно разрезать. Таким образом, мы должны сделать два одинаковых помпона. Собираем нашу игрушку. Нанесем клей на широкую часть стаканчика и приклеим его к клоунским ботинкам. Сверху на стаканчик приклеим готовую шляпку. Оформляем лицо нашего клоуна. Приклейте глазки, нос, рот, а по бокам под шляпку два помпона парика. Вот, посмотрите, какая веселая клоунская компания получилось у нас в Рукоделкино. Клоун, клоун, что ты можешь? Я могу скакать, как лошадь. Я могу летать, как птичка. Я могу снести яичко. На ходу я могу переобуть ботинки. А еще кое-кому высушить слезинки.